Оклофілін або ще щось друзі, таке. друзі, буде... що будь ласка. Інтересно. Я хочу запросити гостя, який зараз нам розповість, як поводити себе в випадках пов'язаних з аферами. Євген Лосовський, юрист. Під ваші бухливі описки скавлять на пісні. Вене приятно бочеться надіятися, що з клофіліном не прості. Доброго ранку. Я доброго ранку, що Євгене, у наші женічка, чаю без клофіліну беріть, будь ласка. Я вже почти готовий. Дві дівчатки таких красивих рядом уже все. Я хочу сказати, що ви виглядаєте як середньостатистичний аферист, який може примінити фізичну силу, але приміняєте юридичні знання. свої. ну ви знаєте, як коли-то сказали там фільм був, Белт Свіста говорить, мошенника може спіймати там тільки мошенник. Ну, це так з юмором ну, для, для початку гарно. Да? <свят> да, ну а взагалі, в цілому, звісно, якщо говорити професіонально і чисто, то звісно, якщо такої фрази отжать можна любого на самом mm -hmm. деле. А, -да. а як от правова база захищає, наприклад, людей від таких ситуацій, подібних від афер від аферистів? Звичайно, -та людину, так на самом деле, Рецепт настолько прост, насколько гениальное исполнение, скажем там, mm -hmm. любой процедуры. То есть, чем быстрее отжали что-либо забрали, рецепт спасения всегда прост. У нас граждане всегда заточены на то, буду говорить простым языком, mm -hmm. невысокая да, юриспруденция. Давай. Да, на то, чтобы когда что-либо случилось, люди очень долго думают, принимают какие-либо решения. Аферизм всегда рассчитан, то, ну будем скажем так, от команды, которая работает. Понятно, что можно развести любого и насколько профессиональная команда. Но главный рецепт это быстрота реагирования. Потому что очень многие советуют, Думает, проходит три ага. недели, потому что по статистике, по моей богатой практике, реализация момента выше по процентам отношения, чем дольше клиент был готов, ну потерпевшая сторона уже к решению вопросов. И самое главное, главный рецепт. Если вы в чем-либо, уважаемые граждане, сограждане, не уверены, да ну я уже как на девушек ну, смотрю, поэтому да, простите, уважаемые сограждане, э, вы тогда должны обратиться к людям, которые профессионально работают над этим вопросом. То есть обычно стараются, мы это решим, там сумма небольшая, 5 тысяч долларов, там 10 или 2 тысячи долларов, мы решим сами этот вопрос. Никогда, запомните, никогда уровня знаний человек, который занимается, образно говоря, маркетингом или рекламой, или менеджментом, недостаточно для того, чтобы противопоставить себя профессионально высокоэрудированным и опытным людям. Поэтому здесь важный момент. Поступил вопрос, который вы не знаете. Позвоните человеку, который, как говорят в Америке, должно быть два номера телефона, адвоката и священника. Uh -huh. И там, и там без этого не обойдешься. Поэтому позвонили адвокату, знакомому. Достаточно приехать один раз человека, который занимается вопросами, связанными с аферизмом и, соответственно, спасением граждан, поверьте, на второй раз вы никогда не увидите уже человека, который вам предлагал какую-то схему. Ведь что раскрытых самосправ из аферами на вашему шляху профессиональном? Давайте так, на самом деле, объективно, я бы не, не был бы успешен не в плане рекламы, а в целом или там выпендривания, если бы, например, у меня бы что-либо не получалось. Mm -hmm. Поэтому здесь важно что? Первое, когда вы знаете всю методику работы аферистов. Во-вторых, когда вы знаете уже в лицо лично. Не секрет, я знаю очень многие лично как по низкому уровню афер, mm -hmm. так и высокого уровня. И поэтому, когда я прихожу с клиентом, и это логично и честно, уважаемые сограждане... Но почти дел... кажут, добры, ну, почти кажут. Ну, на самом деле, у каждого есть своя репутация и, конечно если совсем честно, надо быть заточенным над это. Потому что, как в любом бизнесе, в юриспруденции есть те, кто занимается вариантами там, гражданского, семейного права. Yeah. Вопрос аферизма — это сухубо специфический момент, которым могут заниматься далеко не все. К этому yeah. из профессиональных... Да, в свое время я там руководил там, департаментом проблемных кредитов. Все шло к тому, чтобы в жизни заниматься. Потому что... На самом деле афериста видно сразу. Я без высоких психологических я тестов знаю. моментально. А нас, я. нас, то есть я аферист. А ну, не, вы знаете, Продерите. на самом деле людей творческих объективно не плане там да как, позитивный момент mm -hmm. видно достаточно сразу. Ну и прежде всего уровень афериста всегда определяется отнюдь не материальными благами, то что вот часто говорят, да, там дорогие часы, машины. Это как раз сегодня не работает. Работает другое. Когда человек на самом деле, назовем так, в теме. Да, который хорошо разбирается, очень хорошо разбирается. Сейчас уже наоборот нужно смотреть, когда он очень-то в кредитных вопросах, uh -huh. в мелочах квартирных, каким образом получать uh -huh. доверенность у нотариуса, кто получит, кто не получит. Сейчас uh -huh. наоборот уровень поменялся. Принципиально поменяем. Аферисты ушли, те, что были когда-то там российский вариант. Сейчас, наоборот, приезжают достаточно скромная машина, работают от обратного. Uh -huh. То есть понимают, что выпендривание не работает. Uh -huh. Конечно, они уже знают, что все заточены на то, что нужно выглядеть презентабельно. Поэтому... Я вот достаточно Кроме менеджер строго. работы, вот вам договорчик. Вы бачили автопідстави, да? да? Як діяти водіям? Що робити в таких випадках? выпадках? Очень... Це абсолютно в даному випадку регистратор будем реалістами, Да, Він не мож, може не принять быть на мне. Скажу вам просто: самый простой совет. Если такое случилось, и соответственно травм нет, сейчас простой банальный совет. Абсолютно спокойно вызывайте сотрудника автоинспекции угу. по одной причине. Вреда здоровью не нанесено, а. ущерба здоровью нет, ни к чему не привело серьезному. В данном случае вы достаточно быстро, конечно желательно сразу выходя, берете телефон, все машины, которые рядом, дабы вы не успеете записывать, mm -hmm. просто фотографируйте машины, которые, mm -hmm. номера, которые находились рядом. Хватайте свидетеля, любого, на самом деле все в жизни люди заняты, предлагаете, что компенсируете время. Бабки. Да, но на самом деле хватайте свидетелей и машины, потому что вам необходимо там, по номерной базе, вы укажете сотруднику. Который будет вести, что присутствовали такие-то такие, -то, такие -то автомобили. Mm -hmm. В данном случае вы найдете владельцев, ну не вы, точнее говоря, а следователь mm -hmm. найдет, там оперативники и будут, соответственно, свидетельские показания. Поэтому мудрости лукаво не надо. Если нет тяжелых повреждений, если нет, простите, моментов, которые связаны с тяжким, или, не дай бог, mm -hmm. уже That's с конечностью, fair. да, да, смело вызывайте. И следующее хочу вам сказать. Первое правило. Никогда на переговоры, как говорят Израиль, переговоры с террористами не ведет, да. никаких переговоров на месте вы вести не должны. Потому что эмоциональный фактор, да. фактор связан с тем, что вы не можете фактически принимать правильные решения, работать на то, что вы подпишете документы, которые свидетельствуют о вашей вине. Ага. І ще один момент: Запам'ятайте, уважаемые сеграждані, ніхто вас заставить що-лібо підписати методом психологічного давлення не може ніколи. Ручку протягнути можете тільки ви. Євген, а... останнє. Я розумію, що своїх не можна ображати, але дуже часто афери відбувається з боку правоохоронних органів, особливо ДАІ. Що робити в такому випадку? Тому що ну це часто З алкотестерами так. речі так з виїздом на зустріч. Ви знаєте, опять таки очень простой совет. без высоких фраз. Если вы видите и понимаете, что вы абсолютно трезвый, понимаете, что вы не находитесь под действием наркотиков, mm -hmm. и сотрудники госавтоинспекции, хотя на самом деле объективно сейчас этого стало гораздо меньше, первое правило, абсолютно не торопитесь по времени. У вас всегда есть два, три часа, четыре. В данном случае банальный совет. Кто проходит рядышком, поверьте, я сколько, ну, у меня было и разных моментов, люди так или иначе обращаются. Момент, к чему я это сказал. Паняти завжди бути ваші, ніколи не не ні робота вже з готовими поняттями. Зрозуміло. Mm -hmm. дуже добре. Дякую. Євген Лосовський, юрист студії ранкових курасанів, Він рам, е чітко розповів, як розпізнати афериста і що робити у випадку, якщо це вже стало. ми будемо желати, щоб все таки афериста людям. Дякуємо вам. У нас попереду гурт Діофільми, У нас попереду рубрика було стало. Дочекайтеся, буде цікаво. А зараз випуск новин зі мною і ще й рубрика місця.